Житя святых святителя Димитрия Ростовского. месец Юли, 3 на 10 ден. Сие чтение в библиотеки LibriVox. Все чтение LibriVox достояние всеобщее. А ще хощете более и или же помощти, посетите LibriVox.org. Той же день памет преподобна го отца нашего Стефана Саваита. Сего преподобна го Стефана Житяне Обретохум, Уверяем се, че от написанnie ему в мине и службы, як от мягких ноктей бейстинук, яко же заря просия добродетелими в монашеских соборах, сохранив девственно и чистото тела своего, желанием же зелим изследовав житие Сава и Богоносного, ученик Того, ще и по смерти Оного и подражател зряден, и испытав премудрости глубину на хурние еретики подвизася. И угодив добре Богу! Приставися к Нему и причте лику преподобных. В пролузе в месяцусловых написано, аки бы сей Стефан Савыйт мучен был за Христа в царство Севирово и воогън в Верженском часе. Службе же, я же в мине сему святому положена, не показую то, дабы Он был мученик, и в царство Севирово поживено в царство христианских царей, приставшую е же гунению на христиане, еже я вестут сюдо. Пишет в песни 8 в стихе 3. Яко сейс свята и бойстри Сава жития преподобна преподобного и ученик. Того. А преподобни Сава родисе в царство Теодосии Юнейшего в 27 -е лет царствувание, го, яко в житий, света го Сава и Декемрия в 5 ден пише. Сде зри. Севирово царство скончася се в лето от воплощения Бога Слова 21 10. Теодосия же юнейше го царство наста в лето 508, а Сава св. роди се в во царство и преди от кончина и и до рождения Сава и света го лет более 200. А Стефан Саваита бе жития на исследователь и ученики го. Тоа ще бе и Стефан жил в царство Севирово, како бе, бе и оба житие жития света го Сава, по 200 лет имевши го родите си и како бе ученикто го бил.

той же ден памет света го мученика Серапиона. Сей бяше во времена севира царя муж благочестив и добродетелен, яд и же бъй в князем и вопрошен, кой е ест верой, изповеда себе християни на бъйти и с дързновением прославляше истинна го Бога. Того ради мука ми различни ми мучен бъйст, даже в огън ввержен, конец мучение прия. В той же ден света го мученика Маркиана, во иконии от перения князя мученного за Христа и посечением скончавшего ся. В месецословах киевских, львовских и виленских, сей же день положена память святаго Йосифа Исповедника, епископа Тесалуницкаго, за святи икони и пострадавшего, и же бе брат преподобному Теодору Студиту. А в пролозе памет того святаго Йосифа положена януария в 26-й день, купно с пренесением честних мощей Теодорових, тамо има и го воспоменухом. Конец жития преподобна го Стефана Саваита и мученика Серапиона.